Всем привет! Я здесь на днях достал нашу первую печь металлическую, которой мы отапливались первую нашу зиму, как сюда переехали. Мы долго думали вообще, что с ней делать. Не придумали ей достойного применения, поэтому я ее решил продать. Печь это каминного типа, Бавария угловая, с двумя плитами, металлическая, толстый металл с герметичной дверкой, ну и двумя поддувалами. То есть в целом она фактически новая, потому что пользовались мы ей всего один сезон. Да, всего лишь один сезон, и потом я сложил кирпичную, потому что эта печь, конечно, не пригодна для полноценного отопления дома, именно при круглогодичном проживании, но зато она идеально подходит для людей, которые приезжают наездами, потому что только туда положишь бумагу или еще что-то, только начнет разжигать, от нее уже, естественно, идет тепло. В целом печь очень компактная, ее надо устанавливать именно в углу комнаты, поэтому она имеет такую конструкцию угловую. То есть она очень хорошо входит туда, если достаточно качественно изолировать стены от воздействия высокой температуры, то можно на расстоянии, ну там сантиметров 20, даже, ну 20-30 сантиметров от стен, что довольно очень компактно, и получается, что излучающее лицо, собственно, печи будет выходить в середину комнаты, то есть очень сильно все прогревается, потому что очень она дает огромное количество тепла, и именно излучение, не вот такого аккумуляционного тепла, как дает кирпичная печь, а именно излучение. Она быстро прогревает комнату, все просыхает, но также, соответственно, быстро остывает, если у вас дом не утепленный, поэтому ее надо топить, ну, почаще. В принципе, если вы приезжаете в наезды, как на дачу или там на Новый год, то варианты идеальные и отличные, потому что всем приятно посидеть перед открытым огнем. Очень огромная дверца у нее со стеклом, то есть потрескивание приятное из нее. Но вот единственный минус для нас был это то, что постоянно ее надо подтапливать. Если и за зиму, которая у нас довольно-таки немаленькая, это порядком поднадоело, и поэтому я сложил кирпичную печь. Так, давайте сразу поговорим о цене. Печь это сейчас стоит, по-моему, 23 тысячи, новая. Но, естественно, поскольку она у нас не новая, то и скидка будет соответствующая. 15 тысяч рублей, в принципе, довольно выгодное предложение, но вопрос с доставкой надо решить. Конечно, лучше всего, если вы ее приедете и сами заберете. Она довольно маленькая, весит тоже не особо много, там 199, наверное, килограмм. То есть можно погрузить в багажник обычного автомобиля. Ну, если его не закрывать, веревочкой подвязать, то есть прекрасно можно доехать. Даже если вы находитесь в Москве, то на бензин потратите всего 1500 рублей. Также можно, конечно, попробовать отправить транспортной компании, но выйдет это довольно дорого. Единственная компания, которой можно это все сделать, это СДЭК. Я не знаю, там до Москвы выйдет, наверное, 1003-4. Всю выгоду уже съест. Ну, в общем, к настоящему покупателю мы всегда сможем договориться. Ну, вы сами видели, как эта печка выглядит. Она фактически новая. Я немножечко ее там подрихтовал, что было. Изначально какие-то дефекты у нее были, потому что мы ее покупали в Москве, там не глядя фактически, я ее из машины в машину перегрузил и, собственно, всю ее потом разглядывал уже здесь. Так что она немножко подкрашена мной высокотемпературной краской цертой, так что все довольно-таки качественно. Также хочу напомнить уже на другую тему про мед. Меда осталось довольно-таки мало, поэтому все-таки кто хочет успеть, приобретайте сейчас, потому что осталось уже где-то 1/7, может быть, или 1/6 часть всего, что было. И он уже фактически весь сел. Он еще жидкий, но буквально-таки в течение, наверное, дней 20-30 он уже сядет окончательно. Так что все, на этом все. Если кому интересно, все контакты будут в описании к данному ролику, электронная почта, ссылка ВКонтакте. Но лучше, конечно, писать ВКонтакте или по электронной почте. Там я уже сможем договориться, я могу дать телефон и все обсудить, если кому интересно это предложение. Так что все, всем пока-пока.